Добро пожаловать, друзья! Меня зовут Николай Ефимов, и на этом канале мы говорим исключительно о самом сердце автомобиля – двигателе. Разбираем, как он устроен, какие моторные масла действительно работают и стоит ли доверять присадкам. Все по делу, без лишней теории и с упором на практику. Если вам интересна эта тема, ставьте лайк, подписывайтесь и обязательно смотрите видео до конца, чтобы не упустить важные нюансы. Подписывайтесь на наш телеграм-канал «Большой Поршень», там вы найдете еще больше полезной и интересной информации специально для вас. Привет, друзья! Сегодня я хочу поговорить с вами о довольно распространенной проблеме – стуке в двигателе на холодную. Многие автовладельцы сталкиваются с этим явлением, и порой это может вызывать серьезные опасения. В этом видео я расскажу о возможных причинах такого стука, а также о том, как его можно диагностировать и что делать, если вы столкнулись с этой ситуацией. Давайте разберемся вместе. Любого автовладельца радует плавная, корректная, практически бесшумная работа двигателя авто, ведь это свидетельствует о его полной исправности. Поэтому обоснованно настораживают различные посторонние звуки, возникающие в зоне ДВС, ведь они являются своеобразным сигналом к тому, что возникли какие-либо неполадки, требующие немедленного устранения. Одним из таких сигнальных маркеров является стук в двигателе при запуске на холодную. Критерии звуков. Причин того, почему стучит двигатель, весьма предостаточно. Некоторые стуки указывают лишь на небольшие неполадки, которые можно легко диагностировать и исправить при ближайшем техосмотре. Но есть ряд звуков, которые очень четко говорят о том, что есть серьезные проблемы ДВС, требующие незамедлительного вмешательства. В избежание возникновения многих неприятных ситуаций, таких как, например, капитальный ремонт двигателя. Возникновение любого звука происходит из-за того, что один элемент ДВС ударяется о другой, при этом каждый из ударов может иметь свою индивидуальную звуковую окраску, интенсивность, длительность и частоту. Если стук двигателя приглушенный, слабый, возможно и исчезающие при езде, то автомобилю, как правило, не угрожает серьезных поломок. Но своевременная диагностика излишней не будет. Средний по громкости и интенсивности звук указывает на более серьезные неполадки. В этом случае первым делом необходимо отправиться в ближайший автосервис, чтобы избежать серьезных поломок двигателя. Если звуковой маркер имеет четкую, громкую звуковую окраску, то автовладельцу необходимо срочно заглушить двигатель и вызвать эвакуатор. При самостоятельном движении может стукануть мотор. Причины возникновения стука. Причин для возникновения стуков в моторе насчитывается достаточно много. Основными среди них является механический износ деталей и узлов, а также образование детонационных процессов. Характер звука во многом зависит от причины его появления, то есть поломки какой-либо детали или от степени детонации. Этот фактор становится основополагающим для грамотной диагностики. Стук, возникающий при запуске холодного ДВС, с последующим его прогревом может самоустраниться полностью, стать менее интенсивным. Не изменить свой характер при дальнейшей работе мотора либо усилиться при повышении давления или температуры. К основным факторам, определяющим наличие соответствующих неисправностей мотора, узлов или механического износа деталей, относятся следующие. Металлический стук, цоканье в двигателе при условии полной исправности ДВС сигнализирует о несоответствии принятым нормам тепловых зазоров. Исправить такую ситуацию можно профессиональной регулировкой клапанов. Потеря работоспособности гидрокомпенсаторов также вызывает стук двигателя на холодную. Компенсаторы выходят из строя, как правило, при механическом износе, использовании масла, неподходящего для автомобиля по предъявляемым эксплуатационным характеристикам, а также несвоевременная его замена. Для устранения такой неисправности достаточно осуществить полную промывку двигателя, замену масляного фильтра с заливкой подходящего типа масла. Увеличение зазора коренных вкладышей может стать причиной возникновения стука при первых нескольких секундах после запуска мотора. При этом он самоустраняется при повышении показателя давления системы смазки.
Некорректная работа вкладышей может быть спровоцирована и уменьшением производительности масляного насоса. В этом случае количество поступаемого масла становится недостаточным, одновременно происходит закупоривание каналов, которое приводит к тому, что масло не успевает произвести качественную смазку всех узлов и деталей. В результате они начинают издавать неприятный на слух стук и скрежет. Глухие металлические многократные удары в двигателе при разгоне могут указывать на сбой в работе шатунов. Дело в том, что такой звук характерен для изношенного шатуна, ударяющегося о шейку коленчатого вала. Здесь необходима срочная помощь профессионального автослесаря, так как эксплуатация автомобиля в таком состоянии категорически запрещена. О неполадках газораспределительного механизма также свидетельствует характерный звук в двигателе. Самая распространенная причина — увеличение зазоров распределительного вала. При последующем прогреве двигателя такие стуки становятся либо менее интенсивными, либо полностью пропадают. Если поршень достаточно изношен, то он также может издавать постукивание при эксплуатации. Дело в том, что поврежденные поршни свободно двигаются, как бы гуляют в цилиндрах, вызывая характерный металлический звук при ударе юбкой. Аналогичный стук может вызывать деформация поршневых колец. Стук, вызванный детонацией, отличается достаточной звонкостью. Его интенсивность закономерно возрастает с каждым оборотом двигателя. Основная причина — несвоевременное и неравномерное воспламенение топливно-воздушной смеси, провоцирующее возникновение внутри цилиндров самопроизвольных разрушающих взрывов. При холодном моторе возникновению детонационных ударов, а значит, и характерному стуку приводит применение топлива с низким октановым числом, согласно рекомендации производителя. Весьма распространенным фактором появления стука является использование более тонкой, чем необходимо прокладки головки блока цилиндров, вызывающие повышение показателя степени сжатия. Различные удары в подкапотной зоне могут быть вызваны различными поломками навесных узлов и агрегатов, например, генератор водяной, помпы, привода ГРМ и так далее. Самостоятельная диагностика нарушения. Если нет возможности провести профессиональную диагностику в условиях автосервиса, то можно попробовать самостоятельно выявить причины, по которым появился характерный металлический звук. Первоначально следует четко убедиться, что звук исходит именно от мотора, а не от других агрегатов или узлов. Если в автомобиле установлена механическая коробка передач, то рекомендуется полностью выжать сцепление, чтобы произошло разъединение сцепления с двигателем. В этом случае можно будет четко определить, что причина стука располагается именно в силовом агрегате, а не в трансмиссии. Затем необходимо внимательно прислушаться к стуку, определить его продолжительность, цикличность, интенсивность звучания. Как отмечалось ранее, даже определенный уровень тональности характерен для разных неисправностей. Звонкий удар, набирающий обороты и исходящий из верхней области ГБЦ, проблема с зазорами клапанов, звук, похожий на удар маленького металлического шарика покрышки со свойственным нарастанием, неисправность гидрокомпенсатора, шелестящие, свистящие и скрипящие. Звук, неисправность цепи или ремня ГРМ, а также ремня генератора, детонация имеет звонкую, яркую звуковую окраску, обычно применяется. Термин «стучат пальцы». Также в обязательном порядке необходимо проверить надежность крепления опор, подушек, двигателя и, по возможности, в СИИ ходовой части для более внимательного прослушивания возникших стуков автовладельцы очень часто применяют такой прибор, как фонендоскоп технического типа. Профессиональная диагностика подразумевает использование мотор-тестера. Причин появления посторонних шумов в двигателе, в том числе и стуков различного характера, очень много. Многие из них указывают на незначительные неполадки, с которыми автомобиль может мирно сосуществовать на протяжении долгого времени. Но также появившийся стук может указывать и на серьезные поломки деталей из или узлов ДВС, игнорировать которые категорически запрещено. Конструкция двигателя подразумевает взаимодействие многих деталей и узлов, которые в процессе эксплуатации подвергаются достаточно значительным нагрузкам. Маркером для многих неисправностей ДВС служит исходящий стук,
имеющие свою индивидуальную для каждого вида поломки тональность, продолжительность и интенсивность. Благодаря этому при внимательной диагностике можно не только выявить причину неисправности ДВС, но и своевременно ее устранить. В заключение, стук в двигателе на холодную может быть вызван различными причинами, такими как недостаток масла, износ деталей или проблемы с системой зажигания. Важно не игнорировать такие звуки, так как они могут привести к серьезным повреждениям двигателя. Регулярное техническое обслуживание и внимательное отношение к своему автомобилю помогут избежать неприятностей и продлить срок службы двигателя. Если вы заметили стук, лучше обратиться к специалисту для диагностики и устранения проблемы. Берегите свой автомобиль и будьте внимательны к его состоянию.